Про белый месяц. Вы же знаете, что у нас есть такой праздник большой, бурятский, Сагалва. Да. В этой песне поются как бы вот пожелания такие, чтобы дети здоровыми у нас были, и чтобы скот у нас размножался. Потому что, как мы сами говорим, без скотоводы, без скота мы никто. И все это у нас как бы ассоциируется со скотом. И также вот, чтобы пожилые люди желают им, пожилым желают долголетия, чтобы долго они жили и учили нас всему доброму. Саған, саған ахын жылға, саған арманы бұлты жылға, сахида мадурын едепе, сарюн дарюна әш алба. Шири.